Из добавок к роллам горчичная паста, на вкус что-то между васаби и горчицей, лимон и имбирь. И напоследок я взяла чай с жареным молоком, как было написано. Это очень вкусно, но больше только кружки не выпьешь, потому что очень насыщенный. Мороженое из дуриана. И решила попробовать пудинг из матчи, но оказался он не такой прям, не таким вкусным, как я ожидала. Ну и несколько пирожных. Вот так.